привет! Мы на канале Софи Тайм, и у меня сегодня день рождения, исполняется 8 лет. Мне родители подготовили очень хороший подарок. Я была на мастерской лепки, мы там делали тарелки. И сейчас я вам покажу, как это было. Они сушатся специально, прикрытые пакетиком, потому что глина имеет свойство подниматься, а мы приходим, присматриваем и так придавливаем, чтобы опускаем. Потому что такая физика у глины. Где-то с неделю они так сушатся, потом они приходят вот в такой вид, просто высыхают. Дальше идет затирка, то есть вот это все затирается, чтобы ровненько было. После этого кладется в печь. Идет первый обжиг, называется утиль. После этого отдыхает само произведение искусства. А дальше наносится глазурь прозрачная. Она выглядит вот так белая, но на самом деле она будет прозрачной. Как вот тарелочки, видите, они такие переливаются. Это прозрачная глазурь. После этого опять кладется туда, это уже второй раз. Обжигается, вытаскивается, отдыхает и потом уже третий раз. То есть 3 раза. Поэтому, чтобы оно получилось вот в том виде, как стоит на столе, нужно вот такой этап пройти. Печь открывается, и здесь тоже открывается, и там так вот слоями раскладывается правильно вот эти вот изделия, которые высыхают. И вот они либо в таком виде глазури, красная глазурь, прозрачная, либо вот такие вот пока, то есть где затирка, где что. И вот такой процесс все время происходит. Мы их собираем и замачиваем. Она стоит, мы замачиваем, потом вот эту всю жижицу выкладываем на специальный камень, который находится у нас там в комнате. Она вот таким слоем определенным, она подсыхает, потом самое сложное начинается, начинаем ее мять. Нем. И вот тут самая физическая работа. И как только намяли, делаем брикеты, и из них уже вот готовят кусочки глины, из которых уже дальше происходит опять у вас, например, работа. Ощущается, держите тактильно. Держите. Спасибо. У меня просто такие белые. Смотрите, я ударила с этой стороны ровненько. Мы отбиваем и выпускаем воздух, который нам не нужен. Да? Так, раз. Только смотри, что нам нужно ровный он был с одной стороны. То есть мы же пласту идем. Лучшее место выбираем, которое у нас есть, да, где поровнее. Посмотрите, девочки, внимательно. Вот, да? Нормально. Ну да, у тебя вот здесь вот, чтобы прям впритык, вот так. И опускаем, потому что у нас будут края бахромиться. Мы его держим вот так. И тогда начинаем резать. Обводить вот. И идем. Все время держим перпендикулярно. А то, что внутри, я вам дам другой инструмент. То есть, например, у нас же здесь глазки, да, у тебя глазки. Мы просто вот так нажимаем
и обводим, чтобы у нас там остался след. И когда мы даже буквы делаем, смотрите, мы прикрепили, ну вот, надавили, и вот таким движением, покачивающимся, мы тогда просто пропечатываем все стороны. И вытаскиваем мы, да, когда ты уже его опустила туда, и вытаскиваем мы тоже не резко, очень важно. Например, ты видишь вот так, а когда будешь ставить, они задом наперед. Поэтому каждый раз проверяй, как правильно держать.